Что? вы знаете мы голосуем у нас есть голосуйте выборы. это да. очень важно да у нас есть выборы да и что вы выбрали нам нравится как э, руководит страной владимир владимирович Кутин. но вот видите что еще тут можно сказать тяжелый случай а так раз Оригинально. Шалом. Шалом. Манишма. Седа, что расскажете? Впервые вижу евреев в вышиванке. Честно. Впервые вижу евреев в вышиванке. Вам, вам именно евреи вышиванков нужны? Нет, нет, нет. Вы просите в вышиванке. Я смотрю, у вас страна Израиль. Так. У вас флаг Израиля, дали флаг Украины. Я говорю, впервые вижу евреев в вышиванке. Ясно. Так это праздник для вас? Мне просто удивительно, Есть. кого только удивительное нести. событие, да? Я из Санкт-Петербурга, а вы из какого города Израиля? Хариш. Какая погодка? Да ничего вроде, жарковато последние дни. Замечательно. А Меня Дмитрий зовут, А О вас. чем беседы ведете, Дмитрий? Меня, а, зовут... Раз. Меня зовут Григалиус. Это с какого как бы это сказать про это греческое помню, да, имя? Ну, больше литовская, наверное. Вот у меня и литовский флаг даже есть. Ага. -а -а. ну, понял. Беседы я веду о разном. Абсолютно о разном. Вас Дмитрий зовут, вы сказали, да? Да, меня Дмитрий зовут, да. Понял. Да, так какие у вас темы сегодня, Дмитрий? Сегодня? Не знаю, в Петербурге жира стоит, как у вас погода? Тоже жарковато, я говорю. Вы поддерживаете Украину стараюсь, чем могу, в меру сил. В меру сил. А вы? Я поддержу Россию. Вот, подождите, вы же живете в Израиле, нужно поддерживать Израиль. Одно другому не мешает? У нас ну, же об, общие враги у Украины, у Израиля, Иран, Россия. Иран, Россия. Главные враги. А Украина и Иран тоже А что, есть сомнения в этом? Что Иран и Россия это лучшие друзья? Ну, мне просто интересно, а когда Иран там что-то как-то наезжал на Украину? Или когда Россия наезжала на Израиль? Забавно. 7 октября. А ну, как там молки путаете. 7 октября прошлого года. А Россия здесь при чем? Ну, слушайте, это вы, вы должны там у себя разобраться, причем вы. Подождите, на Израиль наехал, наехала конкретно это самое, Палестина, да? 30 бородачей в тапочках с жалами коллажами задним по Израиля завоевали. Где был Масад, история умалчивает. Я понял. Причем здесь Россия. Скажите, а вы там своего вот этого читали, Козьму Прудкова? Ну, было дело. Так вот, вот там есть такая вещь, которая говорит «зри в корень». Ну, нет, при чем здесь Россия? Подождите. Надо первоисточник искать. Не смотреть там на каких-то калашами террористов, а смотреть, кто эту всю войну организует. Кто организовал, ну, давайте. Начнем с Ирана. Ну, Иран, Он хорошо. у нас в регионе основная страна, которая спонсирует терроризм и продвигает. Потрясающе. Хорошо. Вы это знали? Нет, я не знал. Вот. А Россия это главный спонсор терроризма в мире. Кто это признал? Я. Вы политик? Нет. Но, в ООН но, мудрый человек все... Нет, вы в ООН знает заседаете. Из себя. ООН это такая не очень кошерная организация. В НАТО, может быть, вы как-то заседаете. А я должен заседать в НАТО, чтобы что-то... Ну подождите, тогда жизни. почему вы делаете такие заявления, что а Россия... кто должен терроризма? делать эти заявления? Если это должны делать я... политики мировые. Да. Да. Слушайте, но ну это же ужас какой-то. Вы, вы не политик. Замечательно. Вам, а, вам повезло. А то, что, а, то, что, а то, что, смотрите, а то, что вы сейчас э, говорите, это равносильно разговору на кухне. Возможно. Я тоже могу сказать. сказать, например, смотрите, допустим, Украина это террористическое государство. не поверите. Пон понятно, что вы много можете что сказать. Вы же житель да. России. Я могу сейчас сказать абсолютно спокойно, что на Украине диктатура. Очень страшно. А у, вас, вопрос, а у вас что? Вы знаете, мы голосуем. У нас есть Голосуйте. выборы. Голосуйте. Это да. очень важно. Да, у нас есть выборы. Да, и что вы выбрали? Нам нравится, как э, руководит страной Владимир Владимирович. Ну вот видите. Что еще тут можно сказать? Тяжелый случай. А так, раз говорит, что если Путин везде прилаг, то что, Путин Бог получается, всего мира или что? Вам виднее. Я же не знаю, какие там у вас боги в вашей Российской Федерации. Вы там живете, не я. Я живу, я спокойно живу. Ну вот. дальше? Какой? Каким богам вы молитесь? Лично я буддист. И в чем это заключается? Не в том, что я верю в реинкарнацию, например, в том, что я читаю учения Но... Будды. Ага. И что вы из этого учения почерпнули? А, то, что каждый человек за свои грехи сам отвечает. Угу. Вот. И за то, что как бы то, к чему он принадлежит, и кого он поддерживает тоже, он будет отвечать сам. А отвечать перед кем? А, например, перед тем, кем он родится в следующей жизни. Угу. Так вы в прошлой жизни кем были? Я человеком. А ваш президурик? Возьмите, загуглите, зайдите в Google, там все есть, там написано. Написано, прямо, кто... на кем он был в прошлой жизни? Конечно. Дворником, наверное. Или клубом Откуда я знаю? Зайдите в Google, посмотрите. Ясно. Что еще, кроме Гугла, вас интересует? Что-то, может, вы узнать хотели и не знали, у кого спросить. Узнать, слушайте, ну вот вы мне сейчас рассказываете такую историю. Вы почему-то ненавидите Путина. Хорошо, хотя вы в Израиле живете. Я понимаю, почему евреи ненавидят Путина. Вот, Нет, это я, я не понимаю, вам именно евреи нужны? Но я вы скажу. еврей? Нет, я украинец. А. Понятно. Живущий в Израиле. Да? В Литве? В Литве тоже жил. Вы украинец, которые жили. А почему вы, как украинцы, не защищаете тогда свою родину сейчас? С чего вы взяли, что я ее не защищаю? Ну, а... вы были в Окопе? А родину надо защищать в Окопе? Да, да. Слушайте, На передовой. Это, это очень оригинально. Скажите, а почему да. вы не защищаете свою родину? А кто, кто вам сказал, был? что я там не был? Где вы не были? Да. На Украине. На Украине вы были. Да. В Окопе. Да. И как успехи? Абсолютно спокойно, абсолютно хорошо. Все хорошо у вас было в Окопе? Конечно, конечно. Слушайте, у вас везде все спокойно и хорошо. Так потому что мы не напрягаемся, мы такие люди. Я вижу. Так что-то расскажите нам о том, что было с вами на Украине? Ну, знаете, когда я увидел украинцев, воюющих под флагом нацистской Германии, меня это удивило. Угу. Вы много друзей там похоронили своих? Нет, потому что это люди с боевым опытом, все, как и я. Ага. Так от них пули отскакивали. Нет, просто наражен правильно надо лезть. Ясно. А вот скажите мне. очень интересный рассказ был ваш войну. А вот скажите мне, почему, вот смотрите, почему Украина. Во-первых, украинские солдаты воюют под флагами. Гитлеровской Германии и раскрашивают свою бронетехнику во флаге Рейха. Угу. Можете мне сказать? Слушайте, ну каждый видит свои сны. Что еще вам сказать? Я Вероятно, же... у вас какое-то помешательство. Понимаете? Я видел это видел Как это как это рассказывают, знаете ли? Сейчас я посмотрю, как это по-научному звучит. Даже странно, почему я этого не нахожу. Вот. В России часто встречается такой тип шизофрения. Русские иногда понимают, что происходит. И возможно, даже почему. Но хочет непременно верить в обратное. Так скажите мне. Сейчас секунду. Фотка. Дмитрий. Украинская техника. Лично фоткал. Да. Посмотрите. Дмитрий, Посмотрите. скажите, Дмитрий. Посмотрите, Посмотрите вы украинская не способны... техника лично фоткал. Скажите, Дмитрий, почему вы не способны видеть реальный мир? Я вам реально рассказываю, что я видел своими глазами. Но... Дальше украинский танк Но лично фоткал. Так. И что дальше? Почему креста рейха на бронетехнике? Какого рейха? Еще украинский танк. Слушайте, Третьего. Это, это уже скучно начинает быть. Вам христы не нравятся? А, то есть э, кресты Вермахта, это нормально, Какого да? Какого Вермахта? С чего вы взяли, что Вермахта? А вы сами не заметили, что кресты Вермахта? Нет, не заметил. А, то есть тут вижу, тут не вижу, да? Ну вы такой замечательный. Так вас, вас кресты? А видите, вы... интересуют. Смотрите, смотрите, Григориус, вы такой Григориус. замечательный. Подождите секунду. Вы такой замечательный человек. Вы видите все плохое, что происходит в России? Но фактов из Украины вы даже признавать а не А какие хотите. факты вам нужны из Украины? Я вам только что показал кресты вермахта. Так что дальше? На украинской бронетехнике. Сам лично фотографировал. Я не очень понял. Вы хотите сказать, что там в Украине как-то вермахт туда вошел? Германский ну, Нет, просто эти люди очень сильно поддерживают идеи фашистской Германии. Что вы говорите? Совершенно. И какие, например, идеи? Расскажите нам, они поддерживают. Идеи нацизма. а а но ну, скажите, нормаль, нормальный человек будет свой свою бронетехнику разрисовывать в кресты вермахта? Слушай, ну, нормально, это, это же у, у вас такое видение мира, что кто-то разрисовывает технику в кресты вермахта? У вас, вероятно, мозг дальше не работает, кроме того, что где-то нарисовано на заборе. Этим я уже ограничивается я показал, уровень показал вашего развития. Я это, сам вероятно. лично фотографировал. Так чем мне помочь вам с вашим заболеванием? Я никак не могу понять, на что вы Я же говорил... на а, что вы жалуетесь? Меня... А, то есть у меня уже заболевание. Ну, у меня конечно. заболевание? Ну, давайте. Вы Давай. не способны видеть реальный мир. Вы живете в фашистском террористическом государстве, спонсоре mm -hmm. мирового терроризма. И рассказывайте о крестах, которые где-то нарисованы. А, то есть факты вам не, то есть факты, факты вы даже не вы называете это факты. Я сам фотографировал факты, на украинской да? Больше сказать есть... нечего. Я же Но, не могу видите, говорить вы, с абсолютными вы идиотами. Что еще можно сказать этому идиоту? Непроходимому. Fuck ю.